Прокомментируйте, пожалуйста. Давайте это в одном месте. Как фирма смогла получить место в замечательный манипулятор, ему место в тюрьме. Я же не про Лёвочкина. Спасибо большое. Ну так рюкзаки. Левочкин, великолепный манипулятор, его место в тюрьме, а не в парламенте. И фирмы его место в права. парламенте не должно быть. Фирма Днепровен. Там фирмы, должны фирмы, быть нормальные фирмы. люди а он должен быть в тюрьме, а не владеть телекомпанией и не манипулировать. Мы сейчас Освободите площадку. Мы сейчас в министерство. Да. Коллеги, пожалуйста, Давайте все нормальные продукты. Я, я комментирую, пожалуйста, в ситуацию в Ровно, где милиционер сбил 9-летнюю девочку, и сейчас все управление ГАИ его крышует и подделывает документы. канал -то... Интер, канал, который принадлежит Левочкину который глава администрации президента, глава администрации президента, который организовал разгон Майдана. Этот человек должен сидеть в тюрьме, а не руководить и манипулировать общественностью. Поэтому телеканал Интер, выступающий сегодня против интересов страны, это нонсенс. Но правда заключается в том, что в нынешней ситуации свободы слова, переходного период. общество ему это позволяет. Но так будет не всегда. Я думаю, что будет общая совесть. Милиционер сбил девочку, милиция крышует. Вы сейчас Бомы. это фактически удар получите, вы так не нервничаете. если вы приходите, вы приходите, мы вам ответим на каждый вопрос. Я, например, я, например не знаю, о чем вы говорите. Прокуратура. Девушка, идите ко мне, пожалуйста. Потому что у меня на видео есть, как три дня тому один экипаж в Одессе взял хабар в размере пакеты. Асен Борисович, моя логика заключается в следующем. Они мне ничего не носят, я от них не живу, репутация мне ничего не добавляет. Я э, был честный человек, сидел в тюрьме, блин, там, участвовал в революции, понимаешь? Освобождал Харьков, Мариуполь. Не для того, чтобы поганцы с Интера мне пришивали какую-то чушь, понимаешь? Не для того, чтобы брать на себя, на шею, негодяев, которые берут по 20 и по полтине. То есть они мне не нужны, я хочу, чтобы были другие. Поможи. Только одна проблема. Я реально говорю, где найти 150 тысяч человек? он фиксирует 3-4 взятки в неделю. Супер. У него на ну, канале